Всем привет! С вами я, Игорим. Сегодня я хочу вам показать, как я работаю с зоной вокруг глаз. Все мы хотим распахнутый, открытый взгляд. Но нам мешают разные возрастные изменения, возможно, и усталость, когда верхние века начинают опускаться, и взгляд такой несвежий, вот как будто не отдохнувший человек. Здесь у меня модель, как раз таки возрастная кожа у нее. И я хочу более подробно показать зону вокруг глаз. Видите, мелкие морщины есть. Бывает у некоторых типов старения еще выделяются суфы, малярные мешки. Как мы с этим работаем? Во-первых, хочу сказать, зона вокруг глаз очень-очень тонкая. Из зоны вокруг глаз мы тщательно ухаживаем, точно так же, как и с шеей, с платизмой. Работаем. Здесь подкожная жировая клетчатка очень тонкая, поэтому давайте работать на масле. Любое масло, на самом деле, любое базовое масло, либо на креме массажном. У меня масло виноградной косточки. С чего я начинаю? Ну, как всегда, начну с дренажа. Зона вокруг глаз – это мышца, которая вот так вот, как она лежит циркулярно, и эта мышца крепится на внутренних уголках глаз. Это у нас глазничная часть, слизная часть ниже вот тут, и чуть ниже бровей здесь есть точка, которая называется слизная часть. То есть круговая мышца глаз крепится на двух точках. Вот здесь. Туда, куда вы наносите на самом деле хайлайтер. Девочки, которые красятся, знают на внутренний уголок глаз. Вот тут можно растереть. Вы растираете прям подушечками пальцев. Вначале она такая жесткая может быть, потом в течение минуты, когда вы растираете на масле, у вас пальчики начинают углубляться. Это значит, что вы расслабили зону укрепления. Лимфодренаж. И я начинаю работать уже с зоной виска. Потихоньку начинаю подключать растирающие движения. На самом деле, друзья, я показываю здесь небольшие приемы, которые можно применять ежедневно, даже дома себе, как самомассаж. Но у меня есть более подробный такой обширный курс для профессионалов, называется блефаропластический массаж. Очень интересно, блефаропластический массаж начинается со стоп у нас. Видите, здесь учитывается фасциальные линии, передняя, задняя, спиральная фасциальная лента, с мышцами, с поясницей работаем, с лобно-затылочной мышцей, потом только переходим на зону вокруг глаз. Если вам интересно, в описании оставлю ссылку. После растирания глаз я полностью обволакиваю круговую мышцу глаз и вот так вот переворачиваю и начинаю работать верхнее веко. Смотрите, там, где орбитальная кость, я прям ребром моих пальцев потихоньку захожу и начинаю каждую зону, как бы обнимая рукой, немного проталкиваю вниз и фиксирую. Раз, два, три, четыре, сливаю. От точки крепления начинаю. Это внутренний уголок глаз, слизная часть. В классическом массаже то же самое. Массаж глаз начинается с верхнего века. И потихоньку перехожу на нижнюю часть. Вот так вот придерживаю по орбитальной кости. Вот. И слив. Прорабатываю вот эту технику. Смотрите, здесь я даже знаю, что у нас есть мягкотканная деформация, еще костная деформация. В черепе есть швы, там, где соединяется. Вот именно на зоне переносицы я потихоньку руками как бы приоткрываю взгляд и потихоньку перехожу на височную зону.
расслабляем височную зону. Если вы хотите распахнутый такой открытый взгляд, обязательно не забывайте группу из жевательных мышц. Это височная зона. Вот. Несмотря на то, что я на масле работаю, но у меня уже заранее предупреждаю клиента, что я захожу в сухожильный шлем головы. И потихоньку сливаю. Сливаю всегда куда? Ключичным лимфатическим узлам. Вот так вот. Все приемы я повторяю с левой стороны синхронно. И в конце можете подключить немного дождевой пальчик. То есть прием стаккато. Где-то полминуты поработали. Собрали личико, открыли взгляд, слили. И перешли на зону шеи. Друзья, я сегодня показала краткий ролик и буквально несколько техник. На самом деле я люблю работать основательно, уже учитывая разные типы старения, подключаю даже тело, диафрагму, фасциальные ленты, с глубокими и поверхностными мышцами работаем. Более подробно я уже на своем блефаропластическом курсе объясняю, демонстрирую, даже эргономику мастера показываю. Всю информацию оставлю в описании. По ссылке можете пройти и задавать мне лично ваши вопросы. Не прощаюсь с вами. До скорых встреч!